дорогие детишки и их родители! Сегодня я распечатала вот такого ежика и предлагаю его разукрасить, но не красками, а воспользоваться гречкой и пшеном. С вами понадобится клей ПВА. Итак, мы нанесли клей. Теперь будем делать у ежика иголочки. Как мы знаем, работа с сыпучим материалом очень полезна для моторики рук. Будем раскрашивать мордочку. Посмотрите, какой замечательный, красивый ежик у нас получился. Когда это все подсохнет, можно будет взять краски и раскрасить красками уже сверху пшено и гречку. Вот такие работы я хочу предложить для ваших малышей. Также могу предложить работы для детей чуть постарше. Можно сделать вот такую красивую птичку. Сделана она из фисташек. Это дерево сделано из салфеток, цветочки. И атласной лентой обтянута наша палочка, ствол. Есть более профессиональные работы, более сложные, но мы тоже все сможем это сделать. Вот это розы. Розы сделаны из гофрированной бумаги. Очень нежные, красивые бутоны, которые можно подарить своим любимым мамам, бабушкам. Дорогие родители, приводите своих малышей ко мне в мои творческие мастерские. Мы будем создавать много красивых работ, радовать вас, развивать свой ум и фантазию.